Рыжик-пыжик здесь уже, смотрите, падла, не звонил мне. Ты что, один, что ли? Ты где загорел, Никола, бля? Я? Скажу, не поверишь. Говори, поверю. В рабство забрали, что тебе? На Кубанке, блин, поле. Где ты, где кепку-то такую взял, блядь? ЛДПР. Надо, блядь, тебе Павел Васильевич что-то сделать, блядь, не ЛДПР, блядь. Приехал до Голубя. Всю бригаду не стал вызывать. Тут что, они сейчас, блядь, придем, может, Голубя нету. Сейчас проверим и потом включимся. Голубь. Голубь. Ой. Голубчик, ты что, один, что ли? Один. Молодец. Знаешь, в магазине пришел. Откуда ты? С магазина? А, что делал там? Брательник посылал. Зачем? А где брательник? Так курить. Сашка, он с 7-го дома. Все, понял. Ну пошли, хоть пузырек тебе дам, что ли. Пойдем. Ты что, печатку одел? Воскресенье, что ли? Ну ты что, опять, блядь, дни перепутал? Ну пошли, блядь. Будем вспоминать твои. Ты что, дрова привез, что ли? Да, щепку у Сашки забрал у брательника. А у тебя брательник здесь рядом живешь, что ли? В 7-м доме. Да. Он старше меня на 8 лет. Да ты чё? Да не родной, это Юра. А чё, бульдога видел сегодня, нет? Нет. Чё, кого не пиздил, нет, больше? Пока нет. Чё, пока настроение нет? А? Не добилось. Ну, блядь, голубь, убийца. Будет он мне зверя просто. Я сопляков погонял позавчера. Чё они тебе? А камнями по бане он кидает, нахуй. Да? Ну, сопляки. Ну, молодец. Ну. Суки. Огонял. Ну чё ты, как живёшь-то? Здорово. Чё весь влепей, нахуй? Так шопу, палок что? Огород, не, огороды что? А, шопу, огороды. Ну, я гороскоп все там нахрен. Так я думал, ты там хоть подкосил, может. Так, а, рву, плотенью как нашу, чтобы поросят кормил нас. А, че бульдог? Копил, да, все, а не знаю, где он. Сиковый видел вчера. Так бульдога есть сиков? Где ты видел-то? В городе. С кем, одного? С Танькой. С Танькой? А, это... Светки не было. Свету не видел. А кису? Кису не видел? Не видел. Вот ему ты, здравствуйте, и дал. Набился на меня, на. Да? А, но! Что-то он там с ногой-то, помнишь, как это? Так я ему, брат. Да голубь, блядь, я тебе говорю, надо тебе успокоительно пить, ты уже, блядь, пиздец, нахуй. Ты кидаешь на всех, блядь. Да я пиздить хотел, он меня не упускал, нахуй. Что с кукошкой вылазит? Да хочу за этого бить, что ли, блядь? Ну, я так тоже пить хочу, что это, блядь? Драку? Кису, нахуй. Да я психанул. Нет, раз еще пиздец. А хули он? Голубь, это, блядь, голубь тебя уже погонял, а голубь убийца, нахуй. Хуярит всех, блядь. Ну, реки пока не говорят, что это он. Чего, ладно, давай, пузырёк хоть тебе дам, что ли, голубь. Иди, пузырёк тебе, голубь, пузырёк дам хоть, чтобы ты меня не избил, нахуй. А ты-то зачем? Да хуй знаю, может, ты скажешь, мало денег тебе дал. Ну, ладушки. Нахуй тебе 50 рублей дам хоть. О, на хлеб. На хлеб. О, хлеба как раз дома нету. Ну. Сейчас пойду за хлебом обратно, солнечный. Ладно, голубь, давай не делись, блядь, уж нахуй. Ладушки. Жди, воскресенье следующее, что, опять приеду. Все, больше не буду. Да хуй тебя, блядь, ты обещаешь, и все равно дерешься, блядь. Хули делать, да, голубь, скажи? Нехуй. Ну, Серега, ты обиделся на меня, конечно. Я скажу, что мне обижался. Ты не в порядке стал. Ты по ногами что бил. Ну, ты что, похудел вообще, голубь, блядь? А что, кашу овсяную ем, а что с ней толку? Мяса нет. Гагарин котлеты жарил без того, мне даже не угостил. Ну, вся Гагарина видел, падал, блядь. Зажопил, да, значит? Это, а он морковки не принес, салат морковки, все. Ешь морковку. Короче, вот сейчас у тебя следующий, вот ты его отпиздишь, нахуй, следующий. Да не, его-то не буду. Мне его жалко. Вместе выросли вроде как. Нахуй. А что жалко? Он тебе, смотри, он тебе на котлеты, блядь. Кинул. Кинул, нахуй. Надо, блядь. Ему хотя немножко щелкнуть ему-то хоть. Ну так ты высказал, маленький. Все. Щелкни потом ему, скажи, ты нахуй так делаешь, я тебя, блядь. Это. Ну ладно, голубь, давай в воскресенье следующее приедем, чуть будет дома, ничего подгонять. Я-то дома постоянно. Молодец, голубь, блядь. Вот ты мне один нравишься, блядь, что ты такой спокойный, заебись. Все, голубь, давай, мы поехали тогда.
Давай, давайте, голубь. Удачи вам. Давай, голубь, заедем. Спасибо огромное, голубь. Давай. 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 Все, ребятушки, поехали искать дальше. Сикого нахуй. Да. Ребятушки, дедушка привез там куда-то, блядь. Показать. А? Да он не вон, это хуя сломал. Вот он. А, в кустах, что ли? Нихуя нет. Нет, туда есть. А, это? Андрюха! Андрюха. Здорово! Как дела, блядь? Ну ебаный. Че опять такое, блядь? Здорово, блядь. Здорово. Здорово. Ебаный. Ну ты че, блядь, иди, Андрюха, блядь, что рассказывай, как ты? Че, блядь, нихуя тут развалились. Ну давай подъем. Вот. Нихуя, дед, блядь, молодец, блядь, дед. Молодец. Не буду. Давай, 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 давай. Поднимайся. Еще знаю одно место. Ну потом, а ты что, блядь, раньше? Давай, о, грибы, вишенки что-то разводите, да? Ну вот это, как его, это опята, нахуй. А, быстро спел. Что у тебя, Андрюха, заживает хоть, нет? Да вроде ничего. Вроде ты что, как в больнице-то съебался? Эти, как его? Мы к тебе приехали, звонили, блядь. Ты говоришь, он говорит, лежит, приехали, тебя, сука, нету, блядь. Андрюха, чего, побочные эффекты идут? Почему? Да хули ты не двигаешься, да, страна. Стянуло? Да, стянуло. А тебе разрабатывать надо будет. Я там, и так хожу нормально. А где это Бэра, блядь? Я Бэра увидел, сказал, блядь, вы возле ДК живете, блядь, и сказал вас, блядь. Главное, сейчас дед вас увидел здесь, блядь. Они ходят, прям грибы сразу же, вешенка на продаже, я думаю, блядь, то в монетке нахуй. Все, магазин, он рядом, блядь. Вышел, все. Продают нахуй. Травить кого-нибудь. Так, здоровый, здоровый. Ну что там, покажи, что у тебя на шее-то, ебать муху хоть, блядь. Я, блядь, приехал. Тебе всего сгонял нахуй за тобой, блядь. Только там машина-то открыта, смотри там. А кондор, шверку. Бутылочку, да, принеси. А, в багажнике. Да ты там не видел. Да ты там и не показывал, блядь. Потом покажу. Потом, блядь, какой, да, блядь. Загорать нахуй, на солнышко вышел, загорай на речку. Не, загорать ему сейчас, ему только загорать сейчас, блядь. Врачи-то говорят. Он уже загорел, да, в костре, блядь. Купаться хочу. Нет, говорит, пока нельзя. А ты себя в больницу ходишь, Андрюх, здесь? Хожу, конечно, на перевязку. Говорю, вот тут немного гниет. Да вот тут плечо немного еще. А ты делал эту хуйню, он скипятил, вот, блядь. Этот как его, блядь. Короче, ромашка, потом, как он, блядь, подорожник, лопух и чистотел. Это все кипятишь. Они там внизу, посмотри. И... А, у меня они, блядь, ёпты. Кипятишь? Вот, блядь. А, блядь. Нету. Кого нету? Да кури. Нету. Не купили еще что-то? Меня нету. У тебя было, закончилось? Ага. Укрыли две сигаретки, блядь. Ну, давай хоть, блядь, дадим ему, блядь, 100 рублей, то нахуй. Андрюха, на тебе 100 рублей хоть, блядь. А я думал, а ты что, ты после больницы-то где жил-то сначала, сразу? Где жил? Там. Что, как какой-то сестры, мужа, что-то хуй, блядь. А это у вас что такое, это воду собираете, что ли, росу? Да, почему? Так просто, что ли? Андрюха, на. Пейте, блядь. Кто такой? Отрава. Это, сука, еще отрава, блядь. Сейчас грибов наестся, блядь, наверное. Как у тебя здоровье? Да как здоровье, видишь у меня, блядь? Андрюха, как здоровье у тебя? Да более-менее. Подзаживаешь? Да, конечно. Ну, немного осталось. Чего немного осталось? Жить? Не, еще 21 годик осталось, а жить-то. 58 крякнул, сказали, блядь. Почему? Цыганка? Три цыганки, я. Охуеть. Да, ну, сначала да. К одной, я думаю, блядь, пятицы. Ушел там, хуй знает, блядь. Пол Свердловска прошел. Покажи, второй, что у тебя там, зажило, нет? Он блядь. Показывал только что. Ну, ты же пиздец там, нахуй, не хап, горел, блядь, жестко. Не, еще. Не знаю, так что там сзади творится, там жизнь, да, Леха, ты-то видел? Так это хуйня, ты не видел, когда мы его утаскивали? Да здесь. Я видел, а, все. А, там же страшно было. Эти операции, я же видел, вообще жопа, блядь. Так что, тебя быстро выписали, блядь? Сам съебался, что ли? Два месяца. Кто его там держать-то будет? Блядь. Это же бабки надо, хуяпки. Кому нахуй нужны? Безболезненно. Не полюс. А мы приехали, тебя выписали, там другие бомжи были, мы им, блядь, пакеты дали, блядь. Понятно, я видел, что. Я же видел, что. Блядь, курить охота. Дыха, здоровья тебе. Ну, то не помешает. Леха, ты-то как? Хуёво.
Да сейчас он. Да вон, давайте опохмеляйтесь. Че вы? Че там? Че у тебя? Тянет хули, тело-то все. Ну тянет. Да ну и будет, говорят, тянуть. Потом только разойдется. Конечно, будет тянуть, ты че, блядь, нихуя себе ожоги там какие-то. Нихуя, блядь. Да похуй, смотри, ты же выжил, люди говорят, все, пиздать, я пришел, а нахуй. Да. Андрюхи говорят, все. Чё, на... Не похоронили нахуй. Да, спереди-то хоть заживо там нет, все. Да, да спереди-то вот такой. Ну покажи, блядь, сзади хуй посмотрим. Ой, ёб, у тебя в бочиночке. Ёбана нахуй. Да это ты. Нихуя все дела, блядь. На, держи. Чешется, блядь? Да это спина только чешется, а это-то нет. Давай, держи. Да оттащи и крепал в костер. Я вот пал в костер, Вовка меня оттащил. Да хуй он один хули был, да, он один ебанулся нахуй. Где? Вот. Ну нахуй, я не поверю, чтобы он один был. Просто. Я вон с Вовкой тоже в костер ебнулся, Вовка меня оттащил. Да, я его из костра вытащил. Хули бухущий нахуй же. Я смотрел на меня, видишь, пошел нахуй. Я говорю, о, не, нахуй. С костра его вытащил, блядь, все нахуй. Не, на матрас бросил нахуй. Как я не почувствовал, я понятия. Да бухой хули был, никто не почувствовал. Как он эти в шалаше сгорели, блядь. Ну, Никола с Игорем. Так же хули. Они там задохнулись. Начали задыхаться, что? В каком виде-то? Пьяном, в угаре. Дед, ходит. Они потому что пошли втроем. Пошел ты нахуй, скажи, блядь, после этого, да? Потому что видели, что я не бухаю, блядь. Я не матерюсь. Ну, вот, сколько серьезно, ты меня просишь? Да вот, блядь, вот ты не материшь, а вот это скучно. Да почему скучно? Да больше не говоришь, мне нахуй. А если буду смотреть люди? Так они смотрят, им нравится, когда ты материшь. Ага. Свое слово. Не надо материться. Да, вот. Не надо. Паскудник, ты не хочешь никак материться, свою коронную, пошел ты нахуй, сказать. Дедушка. Вот я нахуй шиваш бы разнес бы, вытащил все равно бы. Просто я не послушал. Ах, вижу, паскудник там. Всех там разъебывается. Нам потом уже через неделю уже останавливают. Разъебай, блядь, разъебай. Ну, этих, знаете, блядь, вот бы закурить бы. Это, говорю, тетяк. Что, тебе сигарет на? Блядь. Я не курю. Вот они сгорели. Да я знаю, что ты. Ты, блядь, куришь, блядь. Да не курю. Париж, не снимай меня, блядь. Я иду наложено. Ладно, рыжий, поехали бульдога туда искать хули. Ладно, Андрюха, вы что, здесь трете сейчас? Давайте. Да. Здесь живете? Да. Ты заебал везде, блядь. Где, блядь? Потом где искать-то тебя? Здесь. Где? Ты пришел бы, Андрюха, на цепь посадил, чтобы он не убежал, блядь. Одурел, что ли? Никогда Андрюха, не пошел. У тебя заживает хоть, нет там? Заживает. Все нормально? Конечно, нормально. Ага, там ожогов, блядь. Пол тела, блядь. Все нормально у него, блядь. Заебись у него все дела, блядь. Да ну, хоть хорошо, хоть мы тогда его вытащили. Ну, да. А там, знаешь, как... Ладно, Андрюха, давай попробуйте, увидимся. Давайте пока. Скоро химку куплю, я на связи буду. Нет, два телефона валяют. А что ты как на связи будешь? Где, блядь, как тебе? Ну, найдем потом, скажешь. Ну, давай, рыжий, поехали. Ладно, мужики, не прощаемся. Все, Андрюха, здоровья тебе. Да, Андрюха, пока. И что? Ну все, садись, молодец, дед, блядь. Пять... Выпьешь глоток нахуй, с той стороны двери здесь не работает нахуй. Да я оставлю. И давай через окно нахуй. Тебе рыжий даже сегодня не стал целоваться с ними, блядь, прощаться нахуй. Не работает здесь дверь, нет. Нет, она с этой стороны. Давай. Мы еще не отремонтировали. Когда вторая заклинит, будем ремонтировать. Да, через багажник будет сколазить, блядь, паскудники на ремонтник, блядь. Ты сиденье-то сдвинь, блядь, туда на. Ну все, что-то рыжий даже сегодня целоваться с Андрюхой не стал, блядь. На, рыжий. А и не будет. Я говорю, Андрюха пошел, говорит, за курками пошел, говорит, нахуй. Так, ребята, они, кто-то засветили, они за курками ходят. Но, мне главное, он пошел, лежит, блядь, Леха там, мне, чтобы Лехе идти. О, смотри, я сейчас чичи я делаю, что нахуй, нихуя делаю. Как, что ли, ходит? Чтоб не узнали, нахуй. Чтоб не узнали, тебя, что ли? Конечно. Сука, там очки. Не, тот главное, здоровый лежит, блядь, видите? Погонял отдать, полтергейст. Да. Очки, гармони рыжику нахуй. Пошли с той стороны там. Блядь, ребята, сейчас рыжий будет на гармонии с дедом ебашить нахуй. Давай, дед, забирай я нахуй гармонию. Да вон. Багажник? Давай, багажник, потом поиграем. Ну-ка, дед, повешай на себя, я тебя сфоткаю, блядь, с гармонию, блядь. Ну, конечно, я не умею. Так, похуй, так, повешай. Я тебя сфотографирую, дед. Давай, дед, кули здесь.
Привет. Ох, дедушка, гармонист, блядь. Все, поехали. Сейчас уберем. На речке будем играть, ребята, наши. Я не умею. Ну, что, научишься, дед, блядь? Ты раньше тоже пить не умел же, блядь, в детстве, правильно? На удочку не поставь, то оставь ее дальше. Я знаю, конечно. Удочку за тебя здесь. Там червяков купил. Ну, не будете рвать, так съедите червяков. Мясо, нахуй. Так, будем. Все, давай, поехали, дед, нахуй. Блядь. Бабушки. Реально, беспалевые бычки ищут, блядь, очки, блядь, мне твои взяли. Не будем курить, тарелки не будем. А надо сейчас заехать купить. Надо заехать купить сигареты вам. Сейчас Волкоплю заедет. Ребята, рыжий какой-то Андрюха встретил, блядь. Ну я его тоже знаю. Я думал, блядь. Нихуя себе какой-то Андрюха. Андрюха! Сейчас подойдет, я пойду, ребята, им пирожков куплю, мужикам пожрать нахуй, да? Андрюха, иди сюда. Да это, как он? Блядь. Ты чё, блядь, я охуею, нахуй. Ай, блядь. Здорово, Андрюха. Где потерялся, блядь? Где, блядь, здорово. Туда пошёл, да, Андрюха? Куда? Ты чё, где, асфальтная болезнь, что ли? Ну, ебал, ты хуй знаешь. Асфальтная болезнь. Земля поднялась. Я боялся, блядь, прыжки, блядь. Охуеть. Вот так, где это, у женщин-то был в этих таких. Как не его, конечно, был. Пусть дай ему попить. На. Пусть его. Эй, чё? Вот. Чё? Водка? Пей сколько можешь. Выкнула. Дай ему закурить. Дай ему закурить. Нету нахуй себе кинуть. Дай, дай мне тут. На. Подержи. Чужой зеленый, блядь. Я сам по нему боял на скамейку. Ты куда пошёл-то, Андрюха? Я походка как, блядь, танцор, блядь, диско, нахуй. А он так и ходит. Почему? Больной? От бурики чё? Чё, говоришь? От фуриков. От шкаликов, нахуй. Держи. А живёшь ты где-то, Андрюх? А? Где живёшь? Где придётся. Где придётся? Ну, я чё, ни разу не видел тебя, блядь. Где? Ну, вообще. Вот, блядь. Знаешь, таких он времён, нахуй. В 93 года бомжую. Вот. Нихуя себе, я 3 года снимаю, тебя не видел, блядь. В 93 года. Бомжуешь? Да. Конечно. Самый старый бомж. Самый старый. Сколько лет тебе, Андрюха? 62. 52? 62. 62. 62 у меня. Ну что, младше тебя, нахуй, где? Сопляк? Младше. Да ну, беда, я не попритёр. Что там, на, он спешит. Деньги. Ну, Андрюха, блядь, самый старый бомж, нашли ребята, блядь. Да? Сегодня самый серии старый. Такие, блядь. Старый. Только асфальт у него тихо, поднимается. Тихо. Чё там у тебя опять? Чё? Ты себе кофта близнёхонько. Да хуй на неё. Да. Привет. Не тебя забирай. Не ляйся, нормально было. А, забирай. Похмелись давай. Так он, блядь, мне кажется, он не попили, он пьяный, да, Андрюх? Нет. Нет. На, держи, Андрюха, пробку. Чё ты мне-то подаёшь бутылку? Что ты мне он подаёшь? Постоянно. В этом, на больничке спит. На больничке, что ли? Да не, сейчас везде. Да везде. Жизнь такая. Кто на батареях спит? Где? Какая жизнь такая? Тяжелая, хули? 93-го, попробуй-ка, нахуй, погазуй, нахуй. Я тебе сейчас, ты вот это не говори мне, я тебе сейчас отскажу. Ты еще со мной не разговаривай. 3 года можно убрать. Почему 3 года? Тюрьме сидел. Тюрьме сидел? Понимали, брат? Я поймаю, бурдан, выебал. Чё, дед, будешь смотришь? Будешь пиво? Ты меня помнишь? Я помню тебя. Я ж тебе привозил тогда, помнишь? Да, это? Ночью. На карьер, да. Это не да. Андрюха, это Димка. Димка даже? Димка был. Димка ты был. А чё вы же на Андрюха отвлекнулся? Кричим, кричим, Андрюха, он ближе, а он Димка. Или, блядь... Димка. Димка? Перепутали, блядь. Да, Димон? Блядь. То Пашка, бля, Леха, нахуй, то Димка с Андрюха, бля. Я теперь сеструхи дома. Тебя что, дед, трясет так, бля? Ты живой головой, или как? Че? Тебя трясет, так ты живой головой, или нет? Че? Рэп читает. Рэп читаешь. Еще не допил. Дед рэп. Не допил. Дед рэп читает. Андрюха танцует, блядь. О, Димка. Сейчас поправишь, ну, нормально. Все,
вчера пил, были. Сегодня это день морского флота. День морского. А Иваны будут бухать. Все, вы же тоже подводники? Где? В бомбалюке живете, подводные лодки, блядь. Это. Старый, самый старый бомж, да? Да. Это самый старый. Да, где без старин? Это я... Тебе на медаль, блядь? Старый бомж нахуй. На грудь, блядь. Все, блядь. Ладно, сидите пока, я пошел пирожков вам куплю. Давай. Ребятушки, купил вам пирожков. Тохи из пиццы купил, блядь. Дед, пердед. Жена, держи пирожки. Угости хоть, блядь. Чего? Диму-то на. Она умерла, поехала. В Катарию. Ну. И умерла в поезде. А этот козел у меня вынес. Так это же твоя квартира была. Да. Почему а, нет? Димка, бери пирожок хоть. Димка, возьми пирожок. Он сосиска не там какой-то. Давай, я самый старый бомж, возьми. Самый. И мы поехали нахуй. Ну. Он еще даже с речем я. Вообще пиздец, блядь. Я думал, стоять я уже нету, блядь. Тебе, как тебя звать-то? Дима. Дима. Дима, сколько ты бомжуешь уже? 93 года. С 93 года бомжуешь? Да. 26 лет там. Сколько они живут? Сколько они живут, да? Конечно. А что у тебя на это? Это асфальт поднялся. Земля пошла. В иллюминаторе нахуй. Земля пошла. Ладно, поехали тогда, хули. Давай им пирожок нахуй. Давай. Димон, что, хочешь, что и бери. Ну все, давай. Давай, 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 ладно, не жми. Давай, самый. Давай, самый старый бомж. Ешь. Давай, нормально. Все, давай. Поехали. На колеса нахуй. Это старый бомж. Все, запрыгиваем в машину, я сейчас пузырьком достану нахуй. Ребят, мы едем дальше. Пять истебалище, блядь. И че? До одного человека, блядь. Выпить, все. Да, ушло у вас. Ну все, выпить. Ты куда пошел-то? А? Ты же куда пошел-то? Блять. Ты че с Ленкой там трешишь? А? Я хуй не знаю, не знаю, как его зовут даже, блядь. Позвать его, она не идет, блядь. Нет? Она говорит, не хочет поесть сейчас. Я, говорит, в интернет не хочу. Я говорю, хули тебе интернет, тебе, блядь, и так мир все знает. Скажи, тебе деньги будут, хули ты, ёптать. Иди спроси у нее, скажи, денег надо, и она, может, хочет сниматься, да, пускай идет. Блядь, хуй она, блядь. Ну, не будет, значит, что-то мы поедем домой, да, все хуй. Че? Съебалась. Съебалась? Так вы что, у них уже пузырек всосали, что ли? А? Пузырек всосали, что ли? Ну, да кого я, она же брала, блин. Она там у тебя... всего. Нет, блядь, а тебя, где, я тебе полтинник давал, где у тебя деньги-то? Че, я дал. Нахуя? Ну все, как, закусить надо, блядь, что нахуй. Нихуя ты, блядь. Я ебана в розе, я так и так мне... На шуте я сказал, блин. Ты подговори, мы сейчас подъедем. Скажи, давай, если хочешь, я денег дам. Если... Да. Ну, сюда подходите, я подъеду сейчас. Что, сниматься хочется, а нет, блядь. Ты что? Зачем ты с ней это скажешь, если она подводит? Подводила. А сейчас не подводит, да? А вот сейчас? Сейчас все не подводит, да. Ладно, на, Никола, тебе, блядь, не давай ей больше денег, нахуй. Все, мы поехали, давай. Я, а вы приедете? Ну, если она будет сниматься, приедем. Давай. На рыбалку поехали ловить. Давай, блядь. Режем, дай сигарету, а? Я говорю, может... А вы куда на рыбалку поехали, если не сигарет? На плотину. На плотину? На Черное море. На Рейтинске, на Замбу езжать. На Черное море поехали. Я раньше рыбачил, Паша, я серьезно, я там рыбу ловил. Ладно, все, давай деньги не давай, я опять это берет у тебя, нахуй. Я их даже... Все, Никола, давай, пока. Да. Давай, Никола, мы уехали, все, нахуй. Давай, мы уехали. Давай, давай, на воскресенье увидимся. Давай, Николай. Держи. Давай, давай. Смотри, отъедет. Ребятушки, сейчас посмотрим Никола там. Смотри, она его ждет, стоит там. И заберет, не заберет у нее деньги. Заберет, не заберет у нее деньги, блядь. Вон они. Оп, опять стыси. Все нормально, любовь. Все, да, мы. Уже вместе стоят там. Сука, Никола паскудник, плачется, плачется, блядь, паскуда нами, а уже вместе с ней, смотрите, блядь. Ах, блядь, Никола паскудник. Ах ты засранец, блядь, мы тебе добра желаем. Она съебалась. Где она, вон она. Иди, скажи, денег дам ей. Это, блядь, а? Никола, блядь. Не хочет Ленка сниматься, нахуй. Денег не хочет, нахуй, получать, блядь.
Не, нахуй. Ну и ни, нихуй. Ну и все, поехали. Поехали, нахуй. Не хочешь. Не хочешь денег, не надо, нахуй. Ладно, Никола, давай. Все, поехали. Сука, блядь. Сейчас опять Никола деньги отоберет, ребята, блядь. Так по-любому. И все, нахуй. Сейчас обратно разворачивайся. Тихо-тихо. Смотри, смотри, смотри. Коня да, езжай, езжай туда. Да, вот. Никола! Никола! Ленга! Бля, ребята! Вот так вот, у Никола даже баба есть, блядь, ребята! Рядушки. Комар. Потихоньку, потихоньку. Комар, блядь. Гагарин. Леха Паха, блядь. Леха Паха! Ребятушки, приехали мы на речку. Сейчас дед будет рыбачить, нахуй. Дедушка, держи удочку.